24 год. Фонд «Маладая гвардыя». Мікалай Карпянкоў кажа, утварэнне фонду – гэта магчымасць прыцягнення сродкаў для развіцця вайскова-патрыятычнага руху і аказання дапамогі тым, каму яна патрэбная. І каму ж была патрэбная эта дапамога? Ну, получается, Карпенков не соврал, потому что, судя по бухгалтерии фонда «Молодой гвардии», эта помощь нужна непосредственно женам действующих силовиков. Калі мы кажам пра імёны, то натуральна, што самая гучная – гэта Аксана Карпянкова, жонка Ігара Карпянкова, сына намесніка кіраўніка МУС. Якія яшчэ прозвішчы вы змаглі знайсці? Хто знаходзіцца ў гэтым фондзе, хто там працуе? Ну, я думаю, что по фамилиям смысла перечислять нет, но там, да, действительно, в разное время работали жены сотрудников ГУБОПИК, которые непосредственно были в подчинении у Николая Карпенкова. Там есть жены действующих силовиков, дочь действующего силовика, в том числе некоторые из этих барышень, которые трудятся на ставке в «Молодой гвардии», они сами причастны к службе в различных силовых подразделениях. Вы кажаце пра тое, што заробак, звычайна, калі мы кажам пра грошы, то інфармацыі няма. Тут жа мы акурат маем інфармацыю. На палову стаўкі заробак складае, сыходзячы з таго, што вам удалося даведацца, 3,5 тысячы рублёў. Як можна ацаніць гэтыя заробкі? Да, действительно, были публичные данные, так как все некоммерческие фонды обязаны отчитываться о своей деятельности, о своих доходах и расходах перед Министерством юстиции. Так, собственно, мы получили этот документ. Цифры, которые они обозначили, для половины ставки, на наш взгляд, выглядят весьма внушительными, потому что там по данным... Опять же, зарплаты средние по Беларуси, они выглядят достаточно преувеличены. Сложно, конечно, сказать, какой конкретно функционал они выполняют в рамках своих вот этих вот должностных обязанностей, в рамках своей вот этой 0,5 ставки, насколько эти женщины вообще соответствуют заявленной квалификации. Вот. Но в любом случае можно сказать, что если сравнивать по какой-то общей ставке по стране, то назвать их маленькими уж точно никак язык не поворачивается. І таксама ўстае пытанне, ці шукалі вы далей пра гэтых сваячак сілавікоў, якія працуюць у фондзе, чым яны яшчэ акрамя гэтага займаюцца? То бок, калі мы кажам пра тое, што чалавек зарабляе 3,5 тысячы беларускіх рублёў, працуючы на палову стаўкі, гэта значыць, што ў яго ёсць магчымасць працаваць яшчэ дзе-небудзь. Ці шукалі вы, ці гэта дадатковая іх праца, ці адзіная? Теоретически, конечно, когда речь идет о 0,5 ставки, то это подразумевает то, что у них есть какая-то, может быть, какая-то еще сторонняя занятость. Но нужно понимать, что данные, которые мы получали, их нам предоставляют киберпартизаны. То есть нам не положили стопку каких-то трудовых книжек, и мы не можем сверить, работает ли этот человек конкретно там в 2 или 3 различных организациях. То есть мы можем проследить, что там, например, у некоторых из сотрудниц фонда «Молодой гвардии» у них за тот же 2024 год есть данные о местах работы в других организациях, в том числе и государственных, но однозначно утверждать, что они работали в «Молодой гвардии» где-то еще одновременно, мы, конечно, не можем. Можем только предполагать. Таксама цікавіць момант, ці гэтыя сваячкі вядуць адкрыты стыль жыцця, ці яны актыўныя ў медыях, у сацыяльных сетках. Ці вы глядзелі на гэты бок іхнага жыцця? Да, безусловно, мы проверяли их какие-то следы социальной жизни в интернете. К сожалению, они не ведут какие-то инстаграмы, да, и не афишируют, как вообще проходит их частная жизнь, что, в принципе, как бы абсолютно нормально при условии того, что они являются там либо сами действующими сотрудниками силовых ведомств, либо их мужья там продолжают работать, ну и другие родственники, соответственно. Поэтому как раз-таки вот эта категория
категория граждан, они не склонны афишировать свою жизнь, и в целом как бы по каким-то общим впечатлениям работы журналиста-расследователя могу сказать, что, наверное, за всю историю нашей работы был только один какой-то вопиющий случай трансляции своих доходов и своего образа жизни. Это была вот, собственно, Татьяна Аношка, которая работает в структурах Сергея Шеймана, но это скорее, наверное, для Беларуси какой-то абсолютно аномальный случай, когда человек настолько не стесняется своего дохода и своих расходов. В подавляющем большинстве, конечно, многие ведут достаточно непубличный образ жизни. Тут яшчэ паўстае пытанне, калі мы кажам пра заробкі, пра тое, як сродкі, якія мае фонд «Маладая гвардыя», яны размяркоўваюцца. Таму што з вашага расследавання вынікае, што створаны фонд для таго, каб функцыянавалі клубы ўнутраных войскаў, якія, ну, як Карпенкаў кажа, маюць патрыётаў выхоўваць. А фактычна там застаецца ці то 6%, ці то колькі на гэтыя клубы. Ці сапраўды гэта так? Но изначально нужно понимать, что этот фонд «Молодая гвардия», он создавался по принципу агрегатора, да, который бы объединил в себе все вот эти вот военно-патриотические клубы, да, и он должен был как раз-таки, фонд «Молодая гвардия», обслуживать эти клубы и, так сказать, помогать их с их потребностями, в том числе и финансовыми, да, то есть если мы говорим, что есть отдельно какой-то там военно-патриотический клуб, это значит, что он сам должен заниматься там каким-то поиском денег, поиском спонсорской помощи, там, закупок и так далее. Это все довольно-таки сложно при условии того, что на данный момент количество этих ВПК в Беларуси исчисляется десятками, а может быть уже даже и сотнями. Да, и вот как раз-таки «Молодая гвардия», она нужна была для того, чтобы, так сказать, собрать со всех какие-то данные, да, найти деньги и потом равномерно или неравномерно, но там в соответствии с запросом, какими-то определенными нуждами этих ВПК, их уже, собственно, распределять. Да, то есть была такая красивая идея, красивая картинка о том, что вот мы сейчас, значит, начнем поднимать военно-патриотическое воспитание в Беларуси, и, значит, духовные скрепы у нас будут еще скрепнее, чем они есть, а по факту выходит так, что более 60% вообще всех денег, которые получает фонд, они уходят, по сути, на зарплату своих же сотрудников, то есть на фактическую какую-то деятельность остаются вообще буквально крохи. И отсюда как бы хочется задать, собственно, вопрос, а зачем все это было нужно? То есть выглядит так, как будто изначально этот фонд планировался для того, чтобы пилить вот эти вот бюджеты, складывать их себе в карман, да, и получается у нас на выходе такой вот очень специфический благотворительный фонд, который помогает только одной конкретной прослойке населения, это, собственно, женам сотрудников силовых ведомств. Ксения, ну тут, калі пра гэта ўжо загаварылі, немагчыма не задаць пытанне і пра вось гэтых спонсараў. Вось хто гэтыя спонсары, ці атрымалася скласці поўную карціну? Стала, ну, вядома стала, што гэта грошы ідуць як спонсарскія з дзяржаўных прадпрыемстваў, хаця мы ведаем, што ну не ахці сітуацыя на дзяржаўных прадпрыемствах, каб яшчэ грашыма раскідвацца папросту на заробкі жонкам губазікаўцаў. Ці атрымалася ў вас скласці вось гэту карціну, як гэтыя грошы ад спонсараў ідуць? Ці гэта сапраўды там нейкія дырэктары, такія вось патрыёты, сілавікі, альбо гэта нейкая, ну, як даніна, як нейкі пабор, ну, на кшталт таго, пра якія расследавальнікі кажуць, як фармуецца бюджэт спартовага клубу Дмітрия Лукашенки? Ну, смотрите, вы рассуждаете из позиции того, что вот вы живете в какой-то вот идеальной парадигме вселенной, да, в которой там госпредприятия кому-то что-то должны, да, но в реальности белорусской все обстоит несколько иначе, и абсолютно неважно, насколько там это госпредприятие загибается, ему самому не хватает денег, потому что если нужно, значит нужно где-то подужаться. Лучше пускай работники там какого-нибудь Гродноазота недополучат зарплаты или недополучат премии, но если вот сказали, как бы спустили постановление, что
надо вот здесь вот как бы ребятам помочь и подужаться, и вот туда выделить, то все директора пойдут, подужмутся и выделят. Касательно того, откуда вообще берутся деньги в этом фонде, сами они в своей отчетности свои источники не называют. Есть только сумма. Она составила на 2024 год, по-моему, более миллиона белорусских рублей. По словам бывшего бухгалтера, который подавал годовую вот эту справоздачность, она утверждает, что деньги не идут из бюджета, они идут от каких-то частных спонсоров. Тем не менее, собирая как бы по крупицам какую-то информацию, мы видим, что в том числе и от госпредприятий эти деньги поступают. В том числе была инициатива лично Карпенкова, когда он направлял какие-то письма с заявлениями, что вот будьте любезны, предоставьте нам, значит, какую-то спонсорскую помощь. Есть вероятности того, что деньги в том числе могут поступать и от каких-то частных инвесторов, потому что на открытии, например, присутствовал некий Александр Зайцев, и не покидает нас идея того, что это может быть как раз-таки тот самый кошелек Лукашенко Александр Зайцев, да, но здесь как бы его мотивацию даже, ну, ее и не нужно, собственно, как-то, не знаю, объяснять, потому что, ну, он кошелек Лукашенко, он бизнесмен, у которого есть возможность вести бизнес и зарабатывать деньги только благодаря тому, что он подчиняется действующей власти и делает все, что ему скажут. И если как бы надо, опять же, где-то откуда-то выделить для Карпенкова и его подначаленных, ну, это не проблема. На такие вещи в Беларуси деньги всегда находятся. Ксенія, апошняе пытанне вельмі караценька, менш за хвіліну часу застаецца. Ва ўсёй гэтай вось сітуацыі ці не здаецца вам, што вымалёўваецца такая карціна, што ў Беларусі ствараецца, ну, скажем так, мафія новага парадку. Калі раней гаварылі пра тое, што вось ёсць сям'я Лукашэнкі і толькі, то цяпер ствараюцца такія структуры, якія асацыююцца найперш не з Лукашэнкам все-таки, а з сілавікамі тым жа Карпенковым, тому што ён паўсюль выступае, што ў прынцыпе не характэрна вось такая медыйная актыўнасць для беларускіх сілавікоў, чыноўнікаў. Карпенков гэта не баіцца, на вашу думку? Ну, во-первых, Карпенков довольно-таки давно выглядит таким массовиком-затейником идейным, да, который постоянно предлагает какие-то варианты активности, которые поддерживает власть. То, что как-то развернулась деятельность непосредственно силового блока, это абсолютно закономерно, потому что мы должны помнить о том, что в Беларуси действует модель диктатуры, да, и любая диктатура может удержаться только тогда, когда у нее есть поддержка силового блока, есть поддержка судов, есть поддержка военных, есть поддержка каких-то там милиционеров и так далее. И естественно, что для всех этих людей они не кинутся на амбразуру только потому, что они так сильно любят Лукашенко. Всегда для строительства этой модели нужна какая-то мотивация. И мотивация, безусловно, базируется на коммерции. Это и какие-то льготные поступления в вузы, это и льготные кредиты на жилье, или это вообще бесплатное жилье, это какие-то ранние выходы на пенсии, это повышенные заработные платы, в том числе и вот такие вот поощрения, потому что, конечно же, работа в этой молодой гвардии – это не основной какой-то доход наверняка этих людей, а это просто такая премия, можно так сказать, за лояльность. И это все за гроши, и это все за гроши простых белорусов. Ксения, дякую велике вам за сегодняшнюю размову и за так само за вашу працу. Ксения Вязнікоўцева, журналистка бюро «Медиа», была с нами.